Вы на моем канале Ульяна Фан. И сегодня мы будем проверять лизуны. И если вам понравится эта рубрика, наберите 5000 лайков. Тогда я пойму, что вам это нравится рубрика. И подпишитесь на мой канал. И напишите комментарий. Тогда я буду знать, что вам нравится эта рубрика, и буду дальше снимать. Я тут нашла какую-то штучку. Странные вещи. Проверяем странные вещи. И проверяем лизун. Так, начнем. И первое, что я вам покажу, это будет вот такая вот коробочка. Там внутри какой-то чудик. Давайте сначала проверим, что это чудик. Это кто? Смотрите, вот такой вот милаха. Ой, он такой миленький. А это кто? Напишите в комментариях. Вот так вот. Я пишу в комментариях. Вот, смотрите, такая вот штучка. Я не знаю, кто. Но я думаю, что это какая-нибудь коала там. Типа того. Давайте проверим, сколько вот эта вот фигня стоит. И знаете, что меня удивило, когда я покупала? Тут написано, что это сквиш. Вот. Вот тут написано, что это сквиш. Но, мама, это нифига не сквиш. Это не сквиш. Смотрите, смотрите, это не сквиш, это какая-то резиновая штучка. Потому что сквиш, он вот так вот. Понятно? А это не сквиш, смотрите. Сейчас на него надавлю. Это какая-то резиновая штука. Короче, правильно нас много обманывать. Так, дальше. И вот эта вот фигня стоит 20 рублей. Я думаю, она даже 25 рублей не стоит. Я думаю, она стоит 19, там, 17, 25. Мать твою родную. Еще тут написано зверюшка люминофор. Короче, дальше. И следующее, что мы делаем, это будет вот такая вот фигня. Или не это? Нет. Вот это. Смотрите. Это, как сказать, лизун. И когда я его покупала, тут не было. Как будто кто-то разорвал. Отлично. И она всего-то стоила 30. Мать твою! 35. 35. Смотрите. Сейчас я ее помну. И по... Смотрите, какая-то фигня. Мне даже страшно. Порвался. Ой, мне странно что-то. Ребят, это что? Это что? Ребят? Это что, Май? Короче. И лизун мы сейчас помнем. Он какой-то резиновый стал. Давайте попробуем его растянуть. Ну, тянется он хорошо. Нет.
резина. Он стал резиной. Я его вот только что мнала. И он стал резиной. И вот даже вот этот кусочек, смотрите. Даже этот кусочек тянется. Оправдалась. Он сразу порвался. И мы сегодня попробуем их надуть в конце. И сейчас, что мне показалось странным, короче, как бы, мне показалось странным 2 в 1. Вы понимаете? Это же нет. И вот. Ой. Капсулка. Там такая тетенька стояла. Будешь таблеточку? Не буду таблеточку. Я это нашла у себя в подарок. И он стоил 32. 32. Я думаю, что это стоит. 2 лизуна вот таких стоят по 40. А это 32. Вот скажите мне. И сейчас мы попробуем их поменять. Интересно, какая откроется, напишите в комментариях. Не подсматривайте. Я открыла. Вот. Розовая! А зеленая вот эта штучка. И это мы просто упала. Ладно, возьмем их в сторонку. Вот такой вот классный розовый лизун. Ну, что-то как-то мало, ладно. Так. Упаковочка. Смотри. Good, Lin. Ладно, смотрите. Так, сейчас попробуем его потянуть. Он порвался. Давайте еще одну попытку. Папа. Так.